пересекши край двора, гости на гулянку, в дом невесты до утра перешли стоянкой. Заходящие вени, войлочные оливки, стихли с часу до тени болтовни обрывки, а зарею в самый сон, только спать и спать бы, вновь запел аккордеон, уходя со свадьбы, и рассыпал гармонист снова на баяне, плеск ладони, блеск манит, шум и гам гулянье. И опять, говорок частушки, прямо к сящим на кровать, ворвался из пирушки. Однако снег бела, в шуме свисте гами, снова павой поплыла, поводя боками, помогая головой и рукою правой, с плесовой по мостовой, павой. Вдруг задор и шум игры, топот хоровода, провалясь в тартары, канули как в воду, просыпался шумный двор, деловое эхо вмешивалось в разговор и раскаты смеха, в необъятность небо, ввысь, вихрем сизых пятен, стаи головы неслись, снявшись с голубятин, точно их за свадьбой вслед, спохватясь в просонье, с пожеланием многих лет, выслали в погоню. Жизнь ведь тоже только миг, только растворение нас самих во всех других, как бы им вдаление. Только свадьба в глубоко, рвущаяся снизу.